от всемирного бойкота, подуставший, вся мерзота миру ядерным оружием грозит. Но херсонского енота Украина вам басота, сука, падла, хвост пушистый, не простит. Товарищ главный командует справно. Отступаем на левый берег Днепра. Ведь жизнь оккупанта им хазабавна. Наступать отрицательно нам давно уж пора. А мы тут осели, да и брюхо наели, всех их баб отымели, порубили каштаны, унитазы, стиралки домой полетели полевой нашей почтой, точно птиц караваны. Снова брызжут слюной все шестерки Кремля, ядом дышат прогнившие СМИ. Жизнь-то полный отстой. Братцы, чё за херня? Мы от собственной чахнем дресни. Украина не нация, не нацисты, Запад не люди, а просто скоты. Но мы же за мир, мы тут все пацифисты. Только как они смеют жить лучше, чем мы? Тех возьмем за 3 дня, этих справим за день, страх посеем, боль и страдания. Бородянка, Гостомель, Буча, Ирпень. Вам известна цена покаяния. Каждый жест, каждый шаг, не плевок, так блевота. И в этом ваш весь неуклюжий фасон. Тихо! Ша, фраера! Говорит Херсон, слышь, жлоба, верните енота!